И всем привет, меня зовут Капибара. И сегодня я поиграю в хоррор-игру Метель. Так, начать игру. Выберите главу, чтобы начать играть. Ну, давайте выберем первую главу. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Так, мне говорят, нажмите, сейчас нажму. Так, вот я заспавнился. Погоди, кто это лает? Ладно, поднимаем отмычку. Так, я взял отмычку. Открываем клетку. Мы можем открыть тебе? Нужно выбираться отсюда. Да. Давайте что-нибудь найдем тут. Так, ночь, утро, день, вечер. Это погода. Так, это что? Молоток. Так, сейчас посмотрим все внимательно. И у меня ничего нету. Так. Надо прочитать записку. Меня зовут Макс. Вчера вечером на меня напали. Сегодня я проснулся в этой жуткой комнате. Какой-то псих закрыл меня в железной клетке и решил позабавиться со мной. Он бил меня током. Ну, короче, ему не повезло. Начал смотреть кнопку, пытался найти выход, но дверь была надежно заперта. Я нашел другую с кодовым замком. Я смог взломать терминал и открыть ее. Навела ванную комнату. После тщательного изучения комнаты я обнаружил. Комнату с лифтом. Сейчас я дописываю эту записку, после чего попытаюсь поднять лифт наверх, пока маньяк не вернулся. Надеюсь, что я нашел путь к спасению, скоро этот кошмар закончится. Пароль. Это север, запад, восток, юг. Пока ничего не понятно, но зачем молоток? Вот в чем вопрос. Погодите, это ключ? Черт! Кто это зашел? В смысле? Куда? Я в клетку или куда? Не понимаю, куда мне? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Я понял. Так, залезу опять в клетку. Так. Ну и опачки. Ну, здравствуйте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. В смысле? Кто открыл ящик? Какой ящик? В смысле? Блин. Надо было этот ящик закрыть. Я понял. Все. Так. Молоточек где-то тут был. Это мы читали. Сейчас будем искать молоточек. Так. Тебя тут нету. Где ты можешь быть, молоточек? Так. Молоточек. Что, он каждый раз в другом месте будет спавниться, что ли? Походу, что да.
Я не вижу ничего. Где тут может быть молоточек? Такс. Так, у нас опачки. Так, какими-то связаны. Так, я не могу понять, где этот молоточек? Где он может быть? Вот в чем вопрос. А надо... Может ключ? А, все, вот. Так, ключ куда? Ключ, наверное, в этот сундучок, который я заметил. Опачки, тут палка по металлу, зачем она? Так, замажем вот эту нить сейчас. Да, все, я замотал. Так, можно. Так, пароль. Пароль, ой, пароль. Погоди. 5. Так, опа. Цифра 2. Опа, и 9. 9, 5, 2. Так, как я понял. Тут нет ничего. Нет, тут вроде бы нет ничего. Или что это там? Двойка, погоди. Сейчас. Так, он говорил. Опа, сейчас. 5, 9, 2. Сейчас. Погоди, что это? Сейчас. Сейчас я плюску, все, я зашел. Так, ждем пребывания этого маньяка. Где этот маньячелло? Он идет или нет? Блин, я проиграю. Или нет? Да или нет? А? Так, погоди-ка. Да, я проиграл. Что-то здесь не так. Да. Кто трогал календарь? Да, блин. Все, мне капец. Блин, тут надо все именно, блин, перерабатывать. Ладно, заново начнем. Так, где отмычка-то? Все. Можно тебя панель включить? Календарь. Все, не трогай ты цены. Календарь. Где? Есть еще, блин. 7. Все, идеально. Так. Как его? Погоди, стой. Нет, не надо. Стой. Погоди, как он там говорил? Так. Так, пароль это север, запад, восток, юг. Север. Вот, север, запад, восток, юг. Все, я понял. Так. 5, 2, 9, 7. Так, все, я обратно захожу, неправильный пароль. Так, все. Так, сейчас он пройдет опять, начнет. Ну. А? Так, погоди-ка. Ну. Что-то здесь не так. Ну. Кто включил панель управления? Да блин. Боже. Вы проиграли заново, окей.
Ага, все. Заперта отмычка. Отмычка, все. Вот я так понимаю, что у меня 3 жизни. Где-то молоточек должен быть. Сейчас посмотрим. Не тут, не тут. Так, где может быть молоточек? Где может быть этот молоточек? Опачки, что я нашел? Так. Сейчас, погоди, надо сначала закрыть ее. Нет, нет. Сейчас, я зайду обратно. Все, Главное, чтобы он делаю. не заметил, что я вылезал из клетки. Все, я ничего не делаю. Ну, я ж ничего не трогала, только этот ключ разбил. Ну и где-то. Ну. Ну. А? Так, погоди-ка. Ну. Что-то здесь не так. Я ничего не делал. Видимо, показалось. Фух, господи. Такс. Такс, возьму ключик. Дорогой госпожа маньяк, у вас открой сундучек. Сундучочек. Открывайся. Ну, кого? Все, попилка по металлу. Я понял, погоди, стой. Закройся. Все идеально. Так, замотаю скотчем. Вот это. Так, давайте 2. Погоди. Там было север, запад. Север, погоди. Я не запомнил. Это север, запад, восток, юг. Все. То есть получается 2, 7, 5, 9. 2, 7, 5, 9. Все. 2, 7, 5, 9. Вот. Все, не услышал. Все, открылась дверь. Так, кислота. Так, что у нас тут? Можно сюда зайти? Нет. Шкафчиков тоже нет. Цепочка, пилка по металлу. Можно так спилить как-то? Нет. Нельзя. Жаль. Так. Угу. Погоди, может нам эта палка нужна? Можно тебя обратно повесить? Почему нельзя? Да блин, почему нельзя? Ё-моё, как мне дальше-то пройти? Так. Почему нельзя вот тебя вот тут вот распилить? Опачки. Гвозда. Йо. Так. Так, сейчас кирки. Ну. Где я вон металл найду, по-вашему? Так. Угу. Где этот металл? Ё-моё. Где-нибудь тут, я не знаю. Блин. Раковина привинчена к стене. Вот. Блин. Погоди, а вот не получится пилка по металлу какого? Типа. Не получится. Так. Да уж. Где мне камень там найти? Для кирки-то. Угу.
Так. Блин, что-то его не найти. Может, там в шкафу где-то. О, да. Рукоятка. Рукоятка для чего? Чертежки. Че, рукоятка? Рукоятка как-то откручивает. Не, он не откручивает никак. Или может вот это? Для чего нужна рукоятка? В этом шкафу есть что-нибудь? Нет. Нет. Так. Скроем тут шкафчик. А для этого... Я не в душе ничего. Так. Что может быть? Так. Ладно, я не понимаю, как, где, что. Ладно, я обращусь к подсказке. Двигайтесь на маркер. Так. Опачки. Твою же мать! Панель управления. Черт. Все. Капец. Да, я проиграл. А? Я календарь Так, снял. погоди-ка. Все, мне пипец. Что-то здесь не так. Да, здесь не так. Я календарь забыл. Кто трогал календарь? Угу. Все, мне пипец. Первая попытка. Вот она. Надежно сделать. Зачем мне? Чего не делаем? Так. Так, панель управления. Панель управления. Дверь открыть. Все открыл. Сейчас мы все отвинтим. Можно это как-то отвинтить или нет? Как мне? Где может быть раковина? Так, с календаря вообще не трогаю. Рукоятка тут. Блин, опять за подсказку буду проситься. Не понимаю, где, что. Такс. Вот, двигайтесь на маркеры. Что это? Крышка унитаза. Привинчены винты. А вон тут второй болтик. Часть кирки. Ага. Такс. Сюда кирку берем. И что, цепочку типа рвем или как? Как цепочку-то порвать? Или что мы? Да блин, я не понимаю, что делать. Что мне делать? Типа по этим болтам кликать. Рукоятка зачем? Что может быть еще? Блин. Что это за... Сейчас может наверху опять что-нибудь. Я могу себе в зеркале посмотреть? Не могу. Да блин, я сейчас... Да не хочу я к подсказкам.
что можно еще найти? Ладно, я подсказку опять возьму. Так, сдвигайся на маркер, ну и... Чё? А, где рукоятка? Куда мне... А. Рукоятка была для вот этого сжимателя, боже мой. Как мне тебя взять? Все, я взял гаечный ключ. Получается, гаечным ключом типа цепочку или что? А, вот эти болты, господи. Да? Или нет? Опачки. Что это за проходит такой? И кирку надо... Черт, что там шумит? Так, закрываем дверь. Да как дверь? Закрывайся, дверь. Панель управления, господи. Все, я все успел. Так, все, я все успел. Так, что ты мне принес? Что ты делаешь? А? Так, погоди-ка. Да, я дверь закрыл. Что ты здесь опять? Да блин. Фу, господи. Наконец-то ему показалось. Так, ну тебе все опять показалось. Так. Дверь открыть. Все. Так, сбежим туда. Так, и у нас? Вот и помер дед Максим. О боже. Такс. Такс. Че, мне типа бежать туда, как его? Спасаться или что? Типа можно закрыть его вот так вот? Или как? Может закрыть проход как-то, я не знаю. Или дверь подпереть как-нибудь, я не знаю. Ладно, по подсказке. Так. Да, я был прав или что-то. Рычаг куда надо? Нужно поднять или нет? Куда тебе прикрепить рычаг? Так. Тебя как-то вот сюда. Куда рычаг-то прикрепить-то, господи. Прости, я без этих подсказок вообще ничего не могу сделать. Может куда-нибудь сюда. Я не знаю, куда его у тебя прикрепить. Максим. Или как? Или снаружи надо рычаг прикрепить. Так, куда тебя? Сюда, вот на эту. Да куда тебя прикрепить-то? Так, двигайтесь на маркер. Что это? Болторез. Что за болторез? Что мне резать? Что нужно поднять? Так я понимаю, что надо поднять. Может сверху что-нибудь? Так. Что можно было с этим болторезом-то сделать? Я вот не понимаю. Так. О, подушки.
засов. Так. И куда тебя поставить-то, рычаг? Тебя куда-нибудь сюда надо поставить. Куда рычаг поставить-то, господи. Куда рычаг поставить? Так, двигайтесь на маркер. И куда? А, сюда дверной засов. Ну и чё? Куда рычаг-то? Погоди, мне кажется, я знаю, что надо делать. Тоже, о чем и я, думаете? Так. Бежим. Так. Лифт поднять. Лифт, ты поднимаешься? Хоть поднимайся. Или нет? А, у него нет питания, блин. Куда питание-то прикрепить? Господи, я сегодня на подсказках. Да, вот этот вот рычаг прикрепить-то, господи. Так, двигайтесь на маркер. Так, куда его надо было? Да ну нет. Нет. В смысле нет питания? Как его включить-то? Да, я замотала лентой. Как я питание-то возьму? А так, если... Черт. Ага, Какого черта? какого черта? Я бегу. Так, сел. Лифт, ты поднимаешься? Да, он поднимается. Мне 15, 14, 13 секунд, блин. Поднимайся, лифт, пожалуйста. Давай, быстрее. Давай быстрее, господи. Пожалуйста. А ну живо, открывай дверь. Открывай. А это у меня говорит тоже. Господи. Все, зашел в лифт. Как вниз? А, все, я еду. Ну, ага. Где ты, черт возьми? Черт возьми. Все, я укатился. Все, бай-бай, маньяк. Ничего. Так. Я спускаюсь на лифте. Лифте. Да будь ты проклят. Будь ты проклят. Где он, сверху? Так, где он? Где этот маньяк? Лифт еще опускается, да? Или можно... Все, можно уходить, да? Можно убегать, да? Я думаю. Да? Вы сбежали от маньяка. Время похождения 19 минут. Фух, боже. Я без этих подсказок бы вообще не прошел. Ну ладно, дорогие друзья, спасибо за просмотр. Всем пока-пока-пока.